Интересы Соединенных Штатов на данный момент в Южном Кавказе только в том, чтобы здесь все было тихо и чтобы не мешали решать вопросы, которые для Вашингтона более важны. Это в первую очередь война между Россией и Украиной и еще с Ираном и в Ближнем Востоке. Более того, мы знаем, что переговоры между Турцией и Израилем в Баку прошли безрезультатно, что означает, что для Вашингтона еще одна головная боль сейчас Сирия и противостояние Турции и Израиля в Сирии. Так что для них на данный момент очень важно, чтобы все было тихо здесь. И те реалии, которые на данный момент есть в Южном Кавказе, в первую очередь связаны с тем, что влияние России уменьшилось, и вместо этого сейчас разные другие силы притяжения находятся в нашем регионе. В первую очередь это Турция, Франция и другие страны Евросоюза, еще и Китай. И для Вашингтона важно, чтобы вот этот расклад на данный момент не изменился в пользу ни одного из этих акторов. Так что, упоминая Армению, Дональд Трамп хотел напомнить Алиеву, что он следит за ситуацией, и он не хочет, чтобы ситуация в Южном Кавказе потерпела какие-то изменения хотя бы на некоторое время. Приоритеты США сейчас расставляются для всех во всех регионах, и то же самое для Баку в регионе Южного Кавказа. А говорить о том, что у США есть с Баку четкие договоренности, я думаю, что нереально, потому что США Трампа четко не договаривается ни с кем. Трамп пришел к власти и заявляет, что США сейчас единственное место силовых балансов, то есть США единственная сила, к которому нужно оглядываться, когда планируешь свои действия. И США может в этом смысле говорить только с такими акторами, которые равны с США, а Азербайджан, конечно, находится в другом уровне, так что я не думаю, что договоренности между Азербайджаном и Соединенными Штатами на данном этапе возможны. Результаты, итоги этого участия, я думаю, можно будет оценить со временем, потому что в целом мы имеем дело с международным форумом, в котором Армения участвует. Если не ошибаюсь, третий год подряд этот форум проводится 2021 года. Примечательно то, что Анкара этот анталийский форум начал проводить после того, как в Кавказском регионе поменялось статус-кво, после войны против Арцаха, против Армении, в котором в прямом смысле участвовала еще и Турция. И фактически создается такая картина, что Турция, участвовала в войне против Арцаха и против Армении, поменяла статус-кво на Кавказе, и фактически после этого она инициировала дипломатический форум в Анталии, который, по-моему, отражает амбиции Турции, в том числе и по поводу Кавказа. И в этом я вижу отличие форума в этом году. Было примечательно, что тема Кавказа довольно-таки активно была в повестке Анталийского форума. И думаю, Турция в этом смысле пытается с помощью еще и этой дипломатического мероприятия обозначить свою роль в Кавказе. Вот Армения, конечно, участвует в этом форуме, исходя из вот той региональной логики, которая складывалась после войны. Результаты, как уже сказал, можно оценить со временем. Были некоторые заявления, скажем, заявление министра иностранных дел Армении по поводу того, что с Турцией обсуждают некие новые совместные возможные проекты в сфере торговли, в сфере энергетики. Ну, конечно, это приводит к вопросам, о чем речь, о каких
каких проектах идет речь? Ереван ли предлагает эти проекты или Турция? Мы знаем, что Турция вообще-то по поводу армяно-турецких отношений считает и заявляет об этом открыто, что можно продвигать эти отношения, можно продвигать армяно-турецкое урегулирование, если будет урегулирован армяно-азербайджанский конфликт, если Армения примет условия Азербайджана по поводу мирного договора. В этой ситуации я не знаю, можно ли реалистично оценить возможности и реальные сдвиги в турецко-армянских отношениях по поводу урегулирования отношений между обоих стран. Ереван, конечно, позитивно реагировав на ситуацию, пытается просто создать, по-моему, такую конструктивную атмосферу, надеясь, что это поможет, по крайней мере, деэскалации или поможет, так сказать, управлять ситуацией, чтобы риски эскалации не достигли неких пределов. Это как минимум. А если считать, действительно ли есть поводы, так сказать, позитивной оценки ситуации, позитивной оценки дальнейшего продвигания армяно-азербайджанского урегулирования, я, по крайней мере, в общественной площадке не вижу каких-то предпосылок для позитивного настроя. Азербайджан продвигает свои условия, свои предусловия. Армения пытается как-то конструктивно реагировать, но видно, что принять эти условия для Армении очень сложно, потому что фактически это означает, что армянская государственность будет целиком под азербайджанской стратегией, если принимать эти условия Азербайджана. Ереван пытается как-то маневрировать, но мы видим, что Баку продолжает настаивать и продолжает, так сказать, с помощью силового шантажа, с помощью давления достичь своих целей. Поэтому я не вижу предпосылок для позитивного настроя. Если, конечно, так сказать, под ковром не происходят какие-то некие процессы, про которых нам просто неизвестно. Начнем с того, что Азербайджан не является самым надежным мусульманским государством. Это, во-первых. Азербайджан — это сторона, которая является апологетом войны в регионе, которая мешает миру, которая мешает реализации региональных проектов, в частности, Срединного коридора, за которым стоят в первую очередь США. Я склонен согласиться с мнением тех экспертов, которые утверждают, что таким образом Ильхам Алиев подбивает клинья под Соединенные Штаты Америки и под администрацию Дональда Трампа, поскольку отношения между Азербайджаном и США в период легислатуры демократов и Джо Байдена, мягко говоря, оставляли желать лучшего. И Алиев неоднократно обрушивался с непонятной критикой в адрес США, которые почему-то не желали считаться с особенностями его диктаторского режима. Поэтому сейчас ему нужна основа для того, чтобы изменить это отношение. Ему нужны договоренности, он хочет сделку. Алиев, в свою очередь, хочет сделку. Прочтя стремление Трампа заключать сделки в разных точках мира, он стремится подогнать Азербайджан под эту логику и не остаться в стороне. В этом плане я совершенно согласен с такими экспертами, которые утверждают, что обуславливают это именно этим. Никаких противоречий я в этом не вижу. Отношения с другой стороной не имеют никакого отношения с нашей стороной. Это нормальная практика. Азербайджан весьма далек от данного формата, и вообще непонятно, каким образом Алиев пытается его туда впихнуть. Но в современном мире не приходится исключать ровно ничего. Все зависит от того, насколько серьезными будут реальные предложения Азербайджана США. А Авраамово соглашение, попытка вписать Азербайджан в Авраамово соглашение, является всего лишь форматом. Мне известно, что Алиев, он сам об этом говорил, когда был подписан договор о стратегическом партнерстве между США и Арменией, что Азербайджан также желает подписать подобный стратегический договор, но, видимо, здесь что-то у него не получается, и поэтому он решил пойти обходным путем и достичь этого через Авраамово соглашение. Если мы говорим о логике, то Азербайджан к этому всему, конечно же, никакого отношения не имеет, но практика говорит несколько о другом. В современном мире со существующей системой геополитических координат возможно все, поэтому исключать присоединение Азербайджана к этим соглашениям сегодня не приходится. Эта возможность есть.